приветствую себя на канале кофеварка долонги рожковый аппарат под молотый кофе видео будет о том как настроить базовые скажем функции аппарата мы настроим жесткость воды температуру приготовления кофе и настроим таймер отключения а для чего это я постараюсь объяснить как бы в процессе самих настроек для того чтобы войти в функцию программирования настроек мы зажимаем кнопочку пар это у нас крайняя кнопочка нажимаем, удерживаем порядка 10 секунд, он у нас заходит в программирование, поочередно начинает моргать, моргать кнопочки и первая кнопка это у нас настройка температуры, на данный момент это у нас низкая температура, высокая очень высокая. Я включаю высокую температуру, он начал быстренько моргать, это он прописал уже в память, а почему высокая, ну, на высокой температуре лучше заваривает кофе. Опять же, вы смотрите под свои, скажем, нужды, под свой, под свою ситуацию. Возможно, у вас кофе э, обжарки более чем средняя, либо темная, и вам не нужна высокая температура. Далее. Далее мы настроим жесткость воды. Опять же, я нажимаю на кнопочку «Держу» порядка 10 секунд. Для настройки жесткости воды нам нужно будет нажать на две чашечки. И теперь я выставляю на одну чашечку, нажимаем. Для чего? Я выставил степень 1, степень 2, степень 3. Чем жестче вода, тем чаще он будет просить удаление накипи. Чем жестче вы выставили воду, тем чаще у вас вот этот индикатор будет желтый моргать и запрашивать именно очистки. Если вы используете очищенную воду, специально для него приобретаете, скажем так, хорошую воду, у вас нет отложения в контейнере, проблем никаких нету, нету, смысла как бы выставлять третью степень и ну, выполнять очистку там чуть ли не каждый месяц да. если у вас все нормально как бы ставите на минимум и он вас как, лишний раз не дергает вы не тратитесь на расходники. далее далее вы выставляете о, таймер отключения для этого вы нажимаете опять на пар вы вошли в программу вы подтверждаете что вы хотите таймер и теперь вам надо выбрать 10 минут, 30 минут, 3 часа. Если у вас, скажем, ну, если вы сами дома пьете, да, либо это маленький офис, там несколько человек пьет, и нету смысла, чтобы он по 3 часа стоял, вы выставляете себе на 10 минут, ну, и, в принципе, он потом сам отключится. Опять же, вы можете выставить на 3 часа, если у вас большой офис, вы много пьете кофе, и он как бы, ну, чтобы он не дергался туда-сюда, не включать, не выключать, не ждать постоянно. Вы можете выставить на 3 часа, а через 3 часа он сам отключится. Итак. И можно сбросить опять же на базовые настройки на заводские, как это завод настраивает. Для того чтобы сбросить на заводские настройки, вы нажимаете, входите в меню программирования. Открываете экраник и нажимаете на кнопочку. На одну чашечку. Ну сюда что-то подставьте, видите, стакан подставил потекло все, он сбросил полностью заводские настройки. Сигнализирует две лампочки, просят закрыть кран. Все. Кстати, аппарат начал просить очистку от накипи. Я в этом видео не буду выполнять очистку от накипи. Я уже как бы выкладывал себя на канале, как это делается. Поэтому вы сможете перейти по ссылке. Сейчас я ее где-то прикручу. И скажем так ознакомиться это выполняется очистка либо выполнить ее при необходимости а я на этом прощаюсь всем удачи если это было полезно лайки подобайки подписки если есть возможность можете переходить в описании там есть небольшая ссылочка на донат каналу за это тоже как бы огромное будет спасибо всего удачи до свидания